Еще один день на подводной охоте. Синоптики накануне обещали отличную солнечную погоду, и я не смог пропустить такой замечательный теплый день и не отправиться на подводную охоту. Солнечные зайчики играют на дне реки, а в толще воды, как будто маленькие снежинки, стремительно летят крупинки золотого песка. Глядя на такие солнечные кадры, не думаешь совершенно о холоде. Душа согревает тело. Пройдя несколько километров на ластах, уже во второй половине дня стали попадаться стайки с некрупной рыбой. Я искал в этой стае что-то достойное выстрела, но так ничего хорошего в итоге не нашел. Осталось просто любоваться этой красотой. I can make it easy to love me.